Такс, приехал такой холодильник, классный LG, хорошего качества. Раньше делали классно. Вот такая вот модель. Значит, холодильник, говорят, не охлаждает совсем. Вот так сзади выглядит. Говорили, приходил мастер, сказал, что тут утечка и надо, в общем, его заправлять. Давайте посмотрим. У меня, конечно, есть минимальное подозрение на то, что тут забита капиллярная трубка. Такс. Посмотрим, что тут с давлением. Ага. Фреон вроде как есть. А вот насчет проходимости тут нужно проверять. Значит, покатался я, смотрим, высокая сторона у нас так и осталась, ой, низкая, испаритель так и осталась, 20 атмосфер. А вот контур видим, сейчас я покажу, где у нас красная стрелка, было давление, да, то есть черная у нас сдвинулась. То есть есть потери по высокой стороне, то есть контур обогрева двери. Скорее всего, вот видите, контур заходит, в нем где-то есть утечка. Вот, то есть эти трубы я буду убирать. К вот этому еще подключу наверх дополнительный конденсатор, чтобы компенсировать, да, вот эту потерю контура. Сделаем, чтобы все хорошо работало. Так, приступаем. Значит, разобрал я этот конденсатор, который был родной, маленький. Принял я решение такое, что поставлю сюда один большой конденсатор. Вот. Выглядит неплохо, думаю, нормально будет. Поэтому сейчас вакуумирую холодильник и буду заправлять. Посмотрим, что с этого получится. Итак, значит, установил я все, заправляю. Но есть печальная сторона. Слышите, какой звук у мотора? Смотрите, добавляю фреон. Вот это его работа. Конечно же, такой холодильник я не могу отдавать. Точнее, я взял его на продажу. Смотрим давление. Видите где? Вот. То есть он-то работает. Конденсатор прогревается. Очень круто все. Якобы. Но это не есть хорошо. Этот мотор нужно менять. К сожалению. Итак, свапнул я уже мотор сюда. Хороший на 134-м фреоне. Конденсатор у нас прогревается классно, равномерно. Фильтр теплый. Идет заправочка у нас. Видим, в холодильнике уже 9,3 температура. Морозильная камера. Работает хорошо, не шумно. С таким мотором я буду, думаю, будет как часики работать. Еще не 1 год прослужит. В общем, все. Подписывайтесь на телеграм-канал, ссылки будут в описании, на инстаграм. Много мастеров советуют, как делать, подсказывают. Всем пока.